Até Планы давайте взглянуть с военнопленного аппарата. Стативно-тактический ракетный комплекс для поражения целей в глубине оперативного построения по стандартности до 500 километров. Способен применять ракеты и в ядерном оснащении. Размещение Беларуси не стратегического ядерного оружия – это ответ на агрессивную политику недружественных нам стран и шаг на недопустимость эскалации обстановки в регионе. Так. Ну, Тобто, з приводу, саме така схожа зовні і Ясна. так, да. це Радіо Свободи, Ясна. з приводу тут буквально ми перші хвилини подивимось. Оболонський РВІ один із тих, що чи не найбільше постраждав через атаку цієї ночі, зокрема наслідки атаки безпілотника. Тут видно на цій багатоповерхівці, де ще, відомо кілька квартир У сусідніх прилегних ну, там Вони даже так? просто вже коментарі з приводу руйнації і наслідок. І це наступне це відео, починаючи із 44-ї хвилини. Це з приводу розслідування, це е, як опозиційне видання Білпол. Тобто, і 44-та. Да, так, 44-та. І тут з приводу налагодження співпраці. Це тут... спеціально у нас значить. І заспана. І тут йде мова вже про гомський завод «Летяй нормальний. нормалий. Тут схема, як вони співпрацюють, як налагоджують. Можна на піти в 562 квадрат. Ну там коли. На 2018 год составляла чуть менее 43 квадратных километров. А численность населения превышала 100 тысяч человек. Указанным выше количеством снарядов можно накрыть 13 районных центров, как задумываются ли над этим инспектор по кадрам завода Лимаш Галина Миночки. Идиолог «Лимаш» Минская, директор «Лимаша» Павленко, директор Вастю Бондарева. И другие работники повенских предприятий. Мы абсолютно уверены в том, что нет. Вы в дешевой жизни, в прямом переносном смысле, чтобы выжить, нужны дешевые кредиты. Иные они просто ну, не вывезут. Нужна социальная будка для всей семьи, бетонного муравейники, потому что она комфортное жилье европейских стандартов никогда не находят. Режим вел в код и нещадно эксплуатирует такое понятие, как простые белорусы. Некоторые представители оппозиции подхватили это порочное определение и говорят везде о том, что простые белорусы страдают от санкций. Есть хорошие пословицы. Простота уже воровства. Посмотрите на лица работников Рекмаша. Они производят продукцию военного назначения для Российской Федерации. Они конкретно они точно знают, что это чревато санкциями для предприятий. И все при этом лица светятся радостью, они довольны. У всех этих людей был выбор. Жить, возможно, не очень богато, но по совести, по человечеству и по Божьим законам. И уж точно не голодать. Либо зарабатывать деньги, превращая в ад жизнь десятков и даже сотен тысяч людей. Изменила ли война в Украине их жизнь в лучшую сторону? Несомненно, да. Жалеют ли они о том, что делают? Несомненно, нет. Иначе бы идиот предприятия Ольга Вубулинская не благодарила их за то, что Легмаш включили в состав ГВПК. Мы выражаем вам особую благодарность за принятое решение о вхождении нашего предприятия в состав военно-промышленного комплекса страны. С учетом выполненных контракт и контракта, который сейчас находится в процессе реализации, в Российской Федерации будет поставлено 4 миллиона 514 207 деталей и сбора к реактивным снарядам на сумму без малого 26 миллиардов российских рублей. Но что же вы теперь скажете на это, господа поборники отмены санкций, Возвращение дипломатов или каких-то открытых окон? 155 тысяч реактивных снарядов 9М-22У – это чуть менее 3 миллионов килограммов осколков и 992 тысячи килограммов взрывчатки. Готовы ли вы взять на свою совесть наращивание производства такого типа в результате снятия санкций? Мы не готовы. Более того, мы будем любыми способами препятствовать попыткам превращения Беларуси в производственный и сборочный цех вооружения, военной техники и боеприпасов для русских. Это не только наше право, но это наша обязанность. И мы уж постараемся, можете не сомневаться. І поэтому давайте повернемося к схемі. 5 декабря 23-го будем. Тут, в ОАО, МНЗ і Тут, як бачите, відображена схема з приводу налагодження виробництва саме деталей до цієї ракети. І якщо на 34 хвилину повернемось, там буде повністю про схему розповідати. Однак і не на квітбуть 34 3 mm -hmm. ага. 34 четвертый. Трошка угу. Торговля Торговые оружие А ведь все, что делается в Беларуси, делается на основе его распоряжений и указаний. Но давайте опять вернемся к схеме. Предприятие, завершающее цепочку поставок деталей и припасов, является республиканское производственное унитарное предприятие завод Очень электромеханики. Как мы и говорили раньше, именно это предприятие заключает контракты с российским НПО «Слав». Однако не будем забегать вперед. По заводу точной электромеханики вас ожидает отдельное расследование. И не одно, скорее всего. А пока что обратимся к общей схеме системы производства частей реактивных снарядов и определим для себя участников производства. Помимо тех, что мы уже назвали, в схему входят Гомсельмаш, Кзлин, МАС, МТЗ, МЗШ, Минский завод Кермопласт, МПЗ, Амкаду, МНЗ имени Вавилова, Планат, Интеграл, управляющая компания холдинга «Горизонт». И мы вам расскажем о некоторых из них. В данной семье присутствуют не только предприятия, производящие части и узлы к но и выполняющие работы по механической, химической обработке и покраске изделий. Так, например, открытое акционерное общество «Гомельский завод литья» и «Нормалей» производит по заказу пассива гальмагическую обработку деталей. Например, кольцо 1 и кольцо номер 4. Цональное назначение кольца номер один удерживать закрылки реактивного снаряда. Оно автоматически снимается со снаряда при его вылете из направляющей. Кольцо номер 4 в самокупности с пружинами помогает раскрыться закрытом ракет в момент вылета снаряда из направляющей. В качестве доказательств оказания услуг бомерским заводом литья и нормалей мы приведем всего лишь небольшую часть из большого объема имеющихся документов. Вот заявка на экономическую обработку 10 тысяч изделий кольцо номер 4. А вот накладная на возврат по стюму, прошедших обработку 16 тысяч изделий кольцо номер 4. А вот и акт выполненных работ по экономической обработке изделия кольцо номер 1 в количестве 2650 штук. Очень интересным участником этой схемы является Рогачевский завод Диапроект. Это предприятие уже фигурирует. Тобто бачимо налагодження схеми через білоруське підприємство «Бастюк», яке на вимогу Російської Федерації виготовляє відповідні деталі і в цьому бере участь так само гумольські заводлиття і який і входить в структуру ГОМСЕЛЬМАШа, Тобто підпорядковується дочірньою компанією. Так, а ви це не тільки на цьому відео грунтуєте? Ні, ваша честь, ми ж надавали докази і інші документи. <відоми> Ні, Ні. Це ну, я, я додатково, просто займаючи. для наочності швидше. Все достатньо це все. все це всі метри відеозапису Всі, так? так. Так. Так, Всі матеріали, все ми дослідили, все, що... Так, позивачем подано, так? Додаткові якісь пояснення? Ні, ми ще просимо застосувати санкції стягнення до вад гомсільмаш і стягнути в дохід держави активи, які вказані в профальній частині подавної райони. так додатковых пояснений немає. А, а? так, так. И суд переходит до стадии ухвалення